охоте один у нас успешный человек. Давай, показывай трофей. Красавчик, а? Как ты в эту щуку-то попал? Да, это я прям здесь. Ну, уже выкидывают, как бы, это, пить охоту. Ну, это маленький, килограммчика 3. Даже живой у тебя еще. Да подожди. Давай. Нормально, давай. Нормально. Это здесь, слушай, на открытой воде? Или в камышах? Стоит там недалеко. Ну, на открытой воде, да? Ну да.